Всем привет, ребята! Сейчас везем продукцию, потом едем за комбикормом, заводим соболя и поедем за заполнением. За каким, потом увидим. Сегодня у нас подморозило, -2. О, даже зелон. Вся травка в инии. Ну что, поехали. Отдыхать нет. Отвезли продукцию. Сейчас завел соболя. Прогревается. Будем грузить клеточки. И поедем. На улице немного потеплело. +4. Сейчас будем грузить. И будем выезжать за пополнением. Пойдемте пока посмотрим, что получилось с забойным помещением. Забойное помещение здесь внешне обшил все до конца. Конечно, с косячками. Ну, как есть, так и есть. Вот так вот получилось все обшить. Внутри все утеплил. И эту сторону тоже обшил. Ну, не знаю, здесь вот осталась немного такая щель, но здесь брусок. Не знаю, еще обшивать его или оставить так. Так вот получилось. Здесь внутри тоже обшил, утеплил. Теперь все это надо убрать, здесь покрасить. Здесь тоже все мусор, все еще не убрано. Если честно, вообще ничего не успеваю. Здесь начали заливать. Вот так вот все получается. Сегодня рассчитываю все до конца зальем. Ну, потихоньку процесс у нас движется.
Это отруби, да? Чек где? Вот. Все. Итак, ребята, вот так вот закупились. 8655. Немного набрали комбикорма. Поехали дальше. Так, заехали еще в такой магазин. Камины, дымоходы. На Витебском шоссе. Приобрели себе вот такую вот печечку. Забойное помещение. Обошлась она 20 350. Взяли дымоход к ней и герметик смазывать все трубы. Итак, ребята, как я говорил, я не сторонник покупать птицу в чужом хозяйстве, дабы можно занести какую-нибудь нехорошую заразу. То есть все поголовье умрет. Но на яйцо спрос сейчас хороший. То есть надо много яиц куриных. Люди просят, дай. А его особо нет. Ну, того количества яйца, которое просит население, то есть спрос есть у нас, не хватает просто курочек. И как я уже раньше говорил, что мы немного просчитались и молодых несушек продали очень много. И сейчас недели две, может неделю назад человек позвонил, попросил забрать его курочек, курочкам 9 месяцев, потому что он куда-то далеко уезжает и за ними смотреть некому. То есть курочки-то еще не старые, яйцо несут они хорошо. Он мне прислал видео, их содержание, в каком они сейчас находятся состоянии, как он их содержал. И вот я решился забрать этих курочек, 25 штук, себе на яйцо. Конечно, очень рискую, боюсь, но думаю, рискнуть надо. Тем более такая цена, 300 рублей курочка. Мясом я ее всегда продам и эту цену отобьюсь. Поэтому я решился. Сейчас вот мы едем забирать этих курочек, будем сажать в клетки. Если хозяин разрешит, мы посмотрим, как они содержались. Обещала дать еще комбикорма в придачу. Сейчас приедем на место и все посмотрим. Поехали. Сюда положить. Да, оно ж должно вес хоть чуть-чуть равномерно. А то я сейчас мешки туда наложу, там будет 500 килограмм. Все, устанешь? Так. Ну сюда положим. Сейчас немного уберемся. Разложим. И будем забирать курочек.
разворотом, а сюда этот комбикорм положу. Ну, делай. Вот хорошо, если погнался. А то с ящика сейчас откроешь, не все улетят. Да нет. Все внутри. Приоткройся человеку. Давай, открывайся. Вот такое чудо. Угу. Подожди. Ну что, ребята, вернулись мы домой. Вот так вот загружены. Комбикорм, курочки. Итак, сегодняшняя поездка нам обошлась где-то 40 тысяч. То есть это у нас сейчас даже 8655. Это комбикорм. Вот сумма. Потом печка. Печка и все остальное 22,039. Это просто есть люди, которые пишут комментарии и просят предоставить все факты. Ну и за курочек мы отдали 7500. То есть 25 курочек по 300 рублей мы отдали 7500. Сейчас будем выгружать курочек. Ко всем остальным в общежитие поедут. Комбикорм. И отнесем в печку. Будем заниматься, ребята, работать. Ну все выгрузили. Теперь все надо вымыть. Курочки нагадили, конечно, неплохо так нагадили. Сейчас вымываю. И все, наверное, сегодня пойду отдыхать. Сегодня и так куча времени затратили. Но завтра, послезавтра у нас там большие забои. Там около 25 бройлеров надо будет забить. Поэтому надо будет отдохнуть. Завтра с самого утра опять работа. Ну, вот так вот. На сегодня пока. Подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Да, и хотел сказать спасибо, кто пишет, кто подписался. Огромное всем спасибо. Пока, до новых встреч.